Всем, друзья, привет. Вечерний краснодарский. Привет. Да, всем привет. Да, Вова, как всегда, побежала. А я вам говорила, да, что шторы выписывала бамбуковые. Ну вот пришли шторы. Вова теперь тут уже все размечает. Немножко неправильно окно. Находит горизонталку. В общем, работает. Шторы, в принципе, неплохие. Сейчас я покажу, где-то они лежат. Вот такие бамбуковые шторы. Легкие такие, хорошие. Но они не сильно такие гладкие. И мне хочется их еще немножко лаком вскрыть. Вот кое-где, видите, как они были упакованы. Немножко зажато так. А так, в принципе, неплохо смотрится. Вот. И теперь надо их лаком вскрыть, и будет хорошо. Я так думаю. Ну вот Володя теперь заранее делает дырочки, чтобы можно было потом уже легко их повесить, когда будет стоять уже столешница. Вот видите, такие. Надо их все вот так лаком прижать, и тогда будут они лучше смотреться. Потом посмотрим с вами результат. Ну. Ну, нормально. Просто других размеров не было. Только, по-моему, 1,60 м и на метр. И поэтому немножко уже оконного проема. Вот так получается. Ну, не важно. Здесь практически солнца не бывает. Так что сейчас Вова там что-то выравнивает. Я проверяю. Угу. Здесь сам проем. Оконный проем немножко, да? Да. Угу, угу. Так, более-менее он. Вот уже можно регулировать. Видишь? Видишь? А там все вырисовано. Все нормально, все отлично будет. Еще лаком скрою, и будет, мне кажется, вообще красота, лепота. Цена этих штор, забыла вам сказать, получилось без 50 рублей, получилось 8 тысяч. Потому что за доставку платить, и 15% она берет свои. Это у нас вот тут на даче, она занимается всеми поставками, со всеми базами работает, и это зависело от курса доллара. Так что вот две большие и одна кухонная маленькая, вот 8 тысяч, друзья. Сколько, Верочка, ты говоришь, у нас сегодня жара? 25 на солнце? Ну да. И в тени где-то 19, а то и 20 градусов. Такая теплынь, красота, и мы решили сегодня немножко начать, наконец-то, сжигать ветки. Вот Володя тут управляется. Труженик в кепке, моряк с печки, бряк. Привет. Всем привет передает. Вон у него тут мачете. Все, и он тут управляется. Соседи немножко, мы сначала раскочегарились сильно, и соседи говорят: ой, вы что, мы думали, тут уже что-то горит потихоньку, понемножку, осторожно. Мы говорим: нет, нет, это был пробный вариант. Сейчас уже Володя понемножку. Он взял еще ворота, открыл. И оно хорошо теперь проветривается, и заодно. Какая-то вот правда говорю слово благодать. Вот правда. Это хорошо, Вера, знаешь, место, наверное, такое. Хорошее место, да, место хорошее. Ой, ну я рада. Спокойное место такое. Ну, не знаю, спасибо тебе. Успокоила нас. Верим в лучшее. Верим в лучшее. Ох, раскочегарила опять сильно, Вовка. Чуть ли не ночью работает уже. Фух. Ты что сегодня решила-то? Кого? Надо, ну. У нас землю готовить, я тоже землю. Ты с этой стороны решила брать возле Конечно. дома сначала. Ну. Уже прохладно, Володь. 9 градусов только. Мне жарко возле бочки. Ну да, верю. О, сколько пособирали. Все уже. И домой не хочется идти. Тепло вот тут возле бочки. Красота. Это вот Володя хочет спросить, может, соседу надо. Он там топит печку. У них нету газового. Надо будет землю немножко отгортать лишнее. И, может быть, уже цветы посадить. Я понабрала всяких разных на пробу. Так что будет у нас пробная весна, пробный год. Где, как, непонятно что. На следующий год видно будет.
Дай Бог доживем, все будет хорошо. О, Вова мачете, любимая. Все, вот так. Ну, целое дерево решил перепилить мачете. Все. Ава. А это вот этот самый вьющийся, самый пакостный, избавиться от него. Еще в этом году полез там возле калитки вправо. Надо снова выкорчевывать. Вова уже начал, но еще надо потом продолжить. Вот это коряга. Вот это коряга. Помочь тебе, Володя? Что мне? В бочку запихать? Нет. Нет? Я пихать не буду, такое нет. А, ну ладно, как скажешь. Один так один. Это на ночь. Будет она тут до утра. Сегодня утром, кстати, выходила, а там еще в бочке чуть-чуть дымила. Вот и все. Все. Рабочий день закончился. Время, по-моему, начало 10-го. Небольшие мои работы. Придумала я, была такая коробка, я ее разделила по диагональке, и вот получилось. Здесь просто теперь красота, обоих полно. Вот, чудесный получился органайзер. И здесь тоже взяла вот не от такого, а от другого. Понавырезала и приклеила на светленьком. Здесь вот так вот. И вот так. Вот. Уже симпатично. Уже хорошо. Вот сделала такую маленькую шкатулочку. В комод хорошо ее класть. И что-то в нее поставить или положить. Так придумала перегородки. Думаю, большая, вроде не очень. Там маленькая, очень удобно. Вот так сделала. Так, это неизвестно, что будет. Клей какой-то, вернее, по-моему, какой-то у меня тут крем был. Я не помню. А, вспомнила. Это здесь были две вакуумные. Еще вот не приклеилась, только как они называются? Банки. Две вакуумные банки. Я себе купила, вот, чтобы ножки массажировать. И вот посмотрю, что-нибудь придумаю. Так, теперь что? Теперь я выписала вот такой дозатор беленький. Для мыла, для кухни очень удобно. Легкий, прям туда наливаешь и все. И такая коробочка хорошая. Думаю, надо что-то с нее придумать. Ну вот по бокам разрезала. Все. Посмотрю, как она будет смотреть. Вот такая вот. А, и вот еще у меня, друзья, работа. Но там непонятно, что будет. Вот всякие разные мысли. Потом, если что, покажу вам. Видите, у нас тут что творится. Потому что уже все идет к концу. Все освободили. Володя сегодня буквально все, наверное, до миллиметра высчитывал. Там все, он еще оставил немножко. Все выравнивал, подкручивал ножки, все подгонял, все. Завтра уже осталось только стол убрать. И завтра уже он будет здесь столешницу вырезать под мойку столешницу. Так что дела у нас продолжаются неплохо. Вот шторы, что я купила, бамбуковые, тоже уже повесили. Вот так смотрится хорошо. Мне нравится. Ну, а потом видно будет дальше. Отпилила на той стороне лишнее, потому что он выбрал место, где он будет соединять там штуки. Очень хорошо, удобно между плиточками, незаметно будет. Чуть-чуть убрала лишнее. Вот теперь выставлю. В общем, получилось классненько. Я так думаю. Упс. Отпилила на той стороне лишнее,
потому что он выбрал место, где он будет соединять там стыки. Очень хорошо, удобно между плиточками, незаметно будет. Чуть-чуть убрал лишнее. Вот теперь выравниваем. В общем, получилось классненько. Я так думаю. Ну чё, какая стена? Ровная стена. Проверка-то тяжелая. Что-то ему не нравится. Для меня все совпадает. Ой. А вот он еще отрезал. Потому что здесь будет ровненько так фартук стоять. Тут вообще чики-пики для меня. Че? Ого! Так 3 миллиметра поднимать. Ну правильно, у тебя и ты и говорил, что будешь поднимать. Пробка когда? Видишь? Ну, ты и говорил, что будешь пробку подкладывать. Ну, что не так? Ой, хорошо так. Так, вот тут будет мойка, а тут крылышко от мойки. Угу. А там будет стык. Вот так, предварительно. А, кстати, хотела вам, друзья, рассказать. Это получается столешница экологически чистая. Вот, эко. Тут написано вот, экологическая, где тут? Сырье. Вот такие у нас продвижения. Уже вторую столешницу отпилил Володя. Вынесли ее в вагончик. Вот от второй столешницы получился такой вот уголок. Вот это соединительное. Уже выпилил под электрическую плиту. Вот тут еще что-то он будет. Под шнур, под кабель. Вот, вроде бы все неплохо. Вот интересно, как-то продают. Вот так продаются, а здесь нет. Ну, сказали, вроде бы есть и такие, которые идут полностью и закрываются аж снизу. Но, говорит, тяжело найти. Ну, посмотрим, если вдруг получится, может быть, тогда переделать, наверное. А здесь мы купили такой воск разных цветов. И потом воском это все тут закроется. Я думаю, будет все хорошо. Вот сейчас он меряет, как тут мойку ставить. И потом тоже, конечно, будем пилить на улице. Потому что столько было мусора. Вы не представляете, я вчера тут все вымывала тряпкой. Все, буквально все было в пыли. Все белое стало. Поэтому... Вынести мы ее вынесем, а назад заносить вообще легко, потому что уже на... Еще здесь же будет одна подгазовая плиту отверстие, и тогда она будет еще полегче. Но по плану как-то так. А там посмотрим, друзья. Оставайтесь с нами.